Вот такой вот звук турбины. Потихоньку умирает. Или скорее даже умерла. Сейчас я отключаю от нее вакуум. Нету звука. Отключаю. Самолет пошел на взлет. Дисбаланс крыла. Снимаем турбину. Разбираем, смотрим, что с ней. Итак, вот турбинка сама. С геометрией у нас все в порядке. Все ходит, все работает. По холодному крылу. Видно, что оно цепляло с одной стороны больше, чем с другой. Как бы так, завальцовано само крыло вот с этой стороны. Вот. Сильно цепляло, а здесь практически не касалось. Ну, это говорит о том, что оно в дисбалансе. То есть оно в какой-то момент зацепило корпус алюминиевый и согнулся вал. Но это произошло из-за того, что увеличился люфт в турбине. А люфт увеличился из-за масляного голодания. Я поднял щуп в моторе, а масла нету. В интеркулере нету, не выгнало. В горячую часть, если и выгнало, то совсем мало. Тут все, в принципе, сухо. А в моторе масла нету. Щуп сухой. Поэтому сейчас заказали масло. Сольем старое, зальем новое. Замерим давление масла в моторе. И будем отталкиваться. А пока я все это чищу, мою и будем менять новый картридж. Итак, в итоге поставил новый картридж, собрал турбину, автомобиль уехал. Давление масла в моторе было. Момент такой, что, видимо, моторчик поджирает масло. Соответственно, владелец не уследил уровень масла. Из-за этого начала голодать турбина и первая вышла из строя. Я залил масло, давление есть, на горячую не меньше 1 бара. У него 1,1 держит стабильно. Поэтому новый картридж. Турбина едет, все хорошо. Уровень масла есть. Поэтому владельцу будут такие рекомендации иногда проверять уровень масла. Если будет сильно уходить, разобраться, что с мотором, а с турбиной вопросов нету. Поэтому вот такие дела. Отдали уже автомобиль клиенту.